Раннее норвежское утро, и у меня паромчик с Лодингена на Богнес. Передислоцировался я с Сортланда и иду в сторону Бодо. Сами напишите в комментариях, зачем я туда иду. Ну и поговорим сегодня с вами о работе, сравнении. Как оно, где. Дальнобой по Скандинавии и дальнобой по Европе будет очень интересно. Поехали. Классно, когда с парома вылетаешь первый, перед тобой никто не будет тащиться, ты спокойно можешь поливать. Тем более здесь в Богнесе с парома выезжаешь, сразу у тебя подъем начинается. Вот он прямо сейчас, и поэтому я на него с полным разбегом залетел. Потому что я помню, как-то была у меня ситуация тоже, я с этого парома сходил. И вот эти вот легковые, которые как бы, ну, они не думают, что... Есть сзади грузовые, которые могут не подняться на гололеде. Ну что, друзья, давайте разбираться. Где же работать все-таки лучше? В Скандинавии или в Европе? К Европе я отнесу также направление Англии. Начнем. Значит, я проработал в сумме в европейском направлении. Получается там 2, может быть 2,5 года. Так вот, чтобы не соврать, да? В Скандинавии я уже работаю сейчас 6-й год будет. Вот этот идет, точнее, год. Сейчас будет у меня 6-я зима здесь. Я постараюсь быть непредвзятым к этой теме, но все же, конечно же, сами понимаете, буду больше преувеличивать про Скандинавию. Итак, первый фактор. Зарплата, так? На данный момент, 2023 год, конец года, особо сильной разницы нету. Ну, она может быть и есть там в 10 евро, в 15 евро максимум. Я беру все, и тенты, и рефы, и контейнеры. В целом, внутри Скандинавии на контейнерах работают в основном местные. Наших здесь мало. Наши работают в основном на рефах, на тентах, ну и на уже тоже ставшие популярным мусорки, я их называю. С зарплатами все понятно. Разница есть, но небольшая. По поводу цен. Наиболее такой, наверное, будет важный пункт. Цены. Хорошо, смотрите, я когда работал в Европе и в Англии, у меня выходило где-то, пускай 250-300 евро. Сейчас у меня выходит в Скандинавии 300-350. Затариваюсь я по-крупному всегда в Швеции. Вот, собственно, разница вам будет, ну, в 50 евро. Вот непредвзято взяв, да, разница будет в кормежке на 50 евро. Я сейчас не беру алкоголь и сигареты. Но цены вам также скажу. В Европе вы знаете, кто работает в Европе какие цены. Скажу вам, какие цены в Швеции на сигареты. В Швеции цены на сигареты в данный момент, по-моему, от 6,5 до там 7-7,5 евро за пачку. С табаком здесь сложнее. В Европе, да, вы можете купить себе выворку, и там уже ложка его есть, табак этот. Алкоголь. Да, в Европе дешевле в 1000 раз. Все. Вот. Все, что вам нужно знать. Здесь можно алкоголь в Скандинавии покупать в Швеции, в специализированных магазинах. Но тяжелый алкоголь, я имею в виду такой, типа как виски, там водка, он тоже будет дорогой, там 30 евро будет вам за бутылку. Это в Швеции. В Норвегии вообще опустим, но так скажу, что банка пива 3-3,5 евро, алкоголь будет за 0,5 вам будет 30 евро. Тоже в специализированном магазине продается алкоголь. Пиво продается, нормальное стандартное пиво продается в любом магазине, на заправках не продается. В Швеции же продается в обычных магазинах, продается только униженное пиво. Ну, там это не пиво, это моча ослиная.
Также оно продается и на заправках. Вот. А нормальное пиво также в специализированных магазинах. Вот, я думаю, с этим мы закончим с ценами. Интернет, да, давайте, конечно же, это наша растрата, в принципе. Также можно отнести и интернет. В Европе до сих пор нету интернета стабильного, который будет вам работать во всех странах без ограничений, либо же хотя бы с большим трафиком. Там есть английский, там есть фришка, это реально, это очень неудобно. Если вы работаете по всей Европе, у вас будет несколько сим-карт на долгосрочную работу. В Скандинавии все проще, есть два вида интернета, есть шведский Telenor, который 150 гигабайт 45 евро, и есть финская Elisa. В данный момент включена она у меня, у меня также и Telenor есть, но там с ним небольшие проблемы, и у меня отключен роуминг. Поэтому я себе обратно подключил Elisa, у меня сим-карта была, отдал я 35 евро за 5G, без лимит по Скандинавии и Прибалтике. На Европу там отчисляется что-то в районе 13, по-моему, или 15 гигабайт. То есть интернет здесь лучше. Цены на продукты возьмем чуть-чуть ниже с алкоголем в Европе. В Скандинавии же лучший гораздо интернет и доступный. Покрытие тоже довольно-таки хорошее. Следующее. Давайте мы с вами поговорим о тоже важному пункту – комфорт для водителей. Многие, кто меня смотрит, и либо же те, кто бывали уже в Скандинавии, конкретно возьмем Норвегию. В Швеции приближение идет, конечно же, к Европе. Душ там либо на заправках, либо Расты, есть такая сеть ресторанов. Она огромная сеть по всей Швеции. Там душ везде практически платный. В Швеции редко встречается, где будет вам бесплатный душ. Но встречается. Цена 3-5 евро, как и в Европе. Но это все гораздо чище и все гораздо аккуратнее, чем в Европе. В Европе я вспоминаю эти за 5 евро души. Все сломанное, все страшное, все грязное. Я беру в большинстве случаев. Не надо брать какие-то отдельные где-то там точки. Все это херня. В Норвегии вообще отдельный мир по этому поводу. Здесь созданы все условия для комфорта водителей. Специализированные стоянки для грузовиков с электричеством, с теплыми домиками, с кухнями, со стиралками, с сушилками, с чем хотите, с телевизорами, с диванами, то есть, диван я имею в виду посидеть, а не поспать. Это также по всей Норвегии, и это абсолютно бесплатно. Есть некоторые сервисы платные, в основном тоже, то есть душ на заправке стандартом будет тоже 5 евро, 3 евро, по-разному. Также могут быть они со стиралками, либо с сушилками, с платными. Вот вашему вниманию пример стояночки, где я был буквально вчера. Комната для водителей абсолютно бесплатно. Даже ключ замену не просят. Просто дали ключ и все. Плита, раковина, телевизор. Старенький, но удаленький. Стол, все как положено. Главное, сушилка, стиралка, туалет. И здесь еще кайфуха такая, да, что в душе теплый пол. Вот так. На моем канале также я делал обзоры стоянок, которые попадались мне, было настроение снять их, я их показывал. То есть тоже там штук 5 я показывал комфортных стоянок. То есть плюс-минус всегда, кто начинает работать в Скандинавии, работают по каким-то определенным направлениям. Вот. И затем, в принципе, всегда ездят по одним и тем же дорогам и знают, куда заехать, где постираться, где там в душ сходить. То есть налажена идет система. Вот. Европа, да, все заправки, души есть во Франции бесплатные, в Германии в большей степени там платные. На автохофов может быть немножко условия получше. В Англии это только, как это они называют, снапы, эти шмапы, платные стоянки бомжатские на самом деле. Там, я нормальных таких, чтобы конкретно хорошие такие, как автохоф, хотя бы немецкий, я в Англии не видел.
Но также есть они со стиралками, то есть постираться тоже в этом нет проблем. Но в целом я отдаю здесь предпочтение, конечно же, Скандинавии. Комфорт, именно что чистота, вот это вот все вот то, что здесь есть. Поэтому, кому интересно, я вам накидаю ссылок в описании по стоянкам. Кто, если хочет посмотреть и не верит мне. Комфорт для водителей лучше в Скандинавии. Все. Отдых, то есть водителя и комфорт. Что ты тут, человечек, стоишь? Солнце мне вообще ни хера не вижу. Ну давай, рассказывай. Ты подумал, заснул, наверное. Погода у меня нормальная. -1, -2, -3 пляшет погода. Но сухо, как видите. Ехать можно спокойно. Едем мы по шестерке в сторону Фауски с севера. Но как бы пока еще на момент 20 октября здесь нормально. Но это ненадолго. Так, продолжаем нашу тему. Безопасность. Безопасность. В странах Европы она отсутствует от слова совсем. В Скандинавии же здесь все очень хорошо, за исключением Дании и южной части Швеции. Я вам вот обрисую сейчас вот эту вот часть, чтобы вы понимали, про какую часть Швеции я вам говорю. И немножко вот к Стокгольму тоже там проблемы имеются. Проблемы какого рода? В основном просто порезанный тент, бывают пару палет вытащат и слитая солярка. Травка газом на юге Швеции, да, я слышал несколько раз, но вот сейчас уже последних несколько лет я не слышал. Вот. Ну и в той части я не бываю, всегда как бы стараюсь выбирать работу, работать в компаниях, которые в принципе туда не ездят. Вот. Я, то есть, редко туда заскакиваю, например, до Гетеборга, выгрузился, загрузился, сразу оттуда и уехал. Вот. В основном я нахожусь уже в этой компании, я нахожусь больше в северной части Скандинавии. В северной части Скандинавии я двери могу не закрывать, я могу их оставлять настежь, и никто никогда никуда не залезет. В этом плане я ни за что никогда не переживаю. Летом спать с открытыми форточками без проблем вообще. В этом кайф в Скандинавии. Ты просто не паришься за что там у тебя, где и как и зачем баки. То же самое, не надо там вешать амбарные замки, там цепями их обматывать, там покрышки ложить на баки, что там только не выдумывают в Европе, чтобы не слили солярку, все равно ее сливают. Вот, здесь нет. Конкретно про Норвегию вообще я никогда в жизни не слышал, чтобы здесь у кого-то слили солярку. Какие-то где-то слухи там ходили, но я думаю, это просто выдумка какая-то, либо же просто друг у друга слили и решили рассказать всем такие басни на стоянках. Вот, поэтому лично я никого не знаю из своих близких и друзей, кто здесь работает, товарищей, чтобы у кого-то слили солярку в Норвегии. Безопасность. Скандинавия, однозначно. Давайте возьмем теперь следующий пункт. Дороги. Да, конечно, по европейским дорогам ездить гораздо лучше, чем по скандинавским. По скандинавским будет лучше ездить только тем, кому нравятся эти дороги, таким вот, как я. Поэтому балл за дороги, за инфраструктуру вот эту вот придорожную, как бы, ну, широта дорог и так далее, освещенность, это мы отдаем Европе. Оплата дорог. Да, кстати, в Норвегии у нас коробочка, а в Швеции нужно покупать как-то виньетку. Вот, это для стран Бенилюкс. Швеция включается в Бенилюкс страны. И получается, там нужно покупать виньетку. В Европе сейчас все приравнено к одной коробке ДКВ. Только нужно следить, чтобы там у вас оси эти не плясали. Поэтому здесь поровну как бы условия. Я не считаю нужным кому-то что-то тут отдавать предпочтение в оплате дорог. Дальше. Какой следующий пункт можно еще разобрать? Да, давайте времена года. Так? Ну, всем известно, что Скандинавия зима, там 5 месяцев в году и так далее, снег, лед. Но давайте так брать, что сюда идут люди работать, которые... Первая категория, которые это осознают и которым это нравится. Вторая категория, которые просто хотят больше на 10 евро зарабатывать, и они ломятся сюда, и они не понимают этого ничего. В первую же зиму они попадают на пару викингов, попадают на бабки, и потом они едут в Европе и рассказывают, как в Скандинавии здесь хреново. Так? Вот. Таких людей я знаю огромное количество.
И вот все, где комментаторы есть такие, вот это вот все, что-то примерно из этой серии. Смотрите, кто засирает Скандинавию, говорит, какой вот тут работа, тут так, у нас я там зарабатываю. Это пишут и говорят люди те, первое, которые никогда в жизни не были в Скандинавии, второе, которые вообще не водители, они нигде не ездили, они сидят на диване, и третье, которые здесь конкретно обосрались. То есть они попали на викинг, они сложили машину, они уничтожили груз. Вот. И их пинком под зад отсюда выбили, выставили им счет, высчитали с них, и они теперь там всем рассказывают, как в Скандинавии здесь плохо. Вот. То есть, ну, каждый человек, если ты идешь работать в Скандинавию, ну, ты логично должен, уже тем более интернета куча, ютуба куча. Я показываю все дороги, все рассказываю, да. Я, по-моему, сейчас русскоязычный один, кто что-то рассказывает про Скандинавию. Для меня это плюс. Ну и тем самым меня просто уже найти. То есть вы что-то будете вбивать, смотрите по свежести ролики, вы будете попадать на мой канал в любом случае. Пожалуйста, смотрите, оценивайте, то есть и понимаете, справитесь вы с этим или нет. Почему здесь люди работают? Потому что им это нравится в целом. Вот, нравится зима, им не нравится жара в Испании, им нравится зима. Вот, но объективно давайте рассмотрим. Европа, климат обычный, никакого там снег, там где-то там, где Альпы в основном. Ну, там бывает, что-то выпадет, все, коллапс, там сразу пробки, все, беда, трагедия. Вот, но в целом зима проходит спокойно. Я, когда работал в Европе, зимние вещи даже не брал туда. В Англии один раз снег увидел, возле Довера он выпал, и на этом было все. Вот. Ну, кому-то так нравится. Плюс юга, Греция, и там Испания, Италия. Там тепло всегда, то есть можно погреться. И очень до поздних месяцев можно купаться. Вплоть там до ноября, наверное. Ну, а если водочки поддать, то можно и в январе залезть, я думаю, в море без проблем. Ну, давайте объективно отдадим, да, этот балл Европе. Типа, мол, да, комфорт, как правильно его сформулировать, да, комфорт может, типа, работы, простота работы, да, вот простота за счет этих вот слабых зимних сезонов. Вот. Но тут такое, я же говорю, нужно делить. Кому-то нравится так, кому-то нравится так. Ну, да ладно, отдадим балл Европе, так и быть. Да, стоянки я сказал, но я вам не сказал про такие обычные стоянки, да, как в народе лесной паркинг. Конкретно в Скандинавии он именно и является лесным, потому что в основном он в лесу находится или там возле леса, потому что лес здесь везде, здесь полей мало, поэтому горы и леса, и озера. Вот. Очень пейзажные классные паркинги, где можно отдохнуть. Очень много паркингов оборудованы сразу, можете где-то что-то пожарить или там еще что-то сделать. И самое главное, теплые ихние туалеты, даже в зимнее время. Теплая вода и теплые зимние туалеты. И чистые туалеты. В Европе такого никогда в жизни нету. В Европе все обоссано, обгажено, отвратительно и ужасно. Поэтому тоже еще один балл за обычные лесные стоянки отдаю я Скандинавии. Давайте уже добьем, наверное, эту тему мы. Проеду я тоннель. Забыл я, что хотел сказать. Я продолжу по поводу отдыха на выходных. Здесь, конечно же, тоже, как кому нравится. Кому-то нравится асфальт, кому-то нравятся горы. Кому-то нравится поле, кому-то нравится лес, да? Давайте возьмем так, что в Скандинавии огромное количество развлечений в плане природы. Ходи, грибы, рыбалка, что хочешь. Да, это страна номер один по рыбалке, поэтому кто конкретно рыбак, конечно же, балл будет за только Скандинавию. В Европе вы так никогда в жизни не порыбачите. Ну а в целом отдыха, да, релаксации такой, снятия напряжения, то кто не пробухивает свои 45-ки в кабине, то и в Европе можно везде ездить, гулять. Я лично всегда где-то куда-то ездил, садишься на поезд, поехал куда-то в город, в столицу какую-то или еще куда-то. Это без проблем, было бы желание. В Скандинавии то же самое, только более все здесь открыто, доступно. Здесь нету никаких закрытых стоянок, в плане, что вы там не можете выйти, у вас автобан. То есть нет, вы можете идти тут куда угодно, троп куча туристических.
просто бесконечное количество, да. Вы можете также на поезде передвигаться куда-то, на автобусе, все это без проблем. С большей степени я все-таки отдам этот балл Скандинавии, конечно же. Здесь гораздо в этом плане интересней. Бассейны, сауны, то есть полный перечень развлечений. Вот как-то мне сейчас их надо вообще обогнать, что они делают, я не понимаю. И кто это вообще, и зачем это. И сразу хочу всем сказать, что мы говорим в целом. То есть в целом я подразумеваю у нас Скандинавию, Швецию, Норвегию, Финляндию. Данию я ее не отношу к Скандинавии никак вообще. Она не похожа она на них, то есть никак и ничем. Европа вот в целом у нас. Кто у нас? Италия, Испания. Основные беру страны. Италия, Испания, Франция, Бельгия, Голландия, Германия, Польша. Вот. Вот там. Да и то даже Польшу можно откинуть. В принципе, все обычно из Польши выезжают, работают там внутри и возвращаются. А отдельно там взять кто-то где-то работает, может быть, есть условия базы, там, да, я не спорю там с комфортными условиями, но это единицы и это определенный круг людей. А я беру более в широких масштабах все. Вот, следующий довольно-таки важный пункт — это транспортники. С моего канала в основном тоже я говорил про них. Это самые лояльные транспортники в мире. Именно норвежские. Нет, я неправильно сказал. В целом не скандинавские, а норвежские. Да и в принципе шведские тоже не сильно страшные, но чуть повреднее они такие. Но норвежские, ну, я никогда не трясусь, никогда не переживаю, когда загораются знаки свода на транспортный контроль. Вот, это самые лояльные транспортники, еще раз повторюсь, которых я когда-либо видел. У них нету, самое главное, у них нету вот этой вот, как у большинства стран, да, что наказать надо, все, наказать надо, 100 тысяч евро надо дать водителю, $1 миллиард надо дать транспортной компании. Здесь за обычные мелкие нарушения вас могут вообще глаза закрыть и отпустить, поругать пальцем, грубо говоря, и отправить. В Норвегии каждый водитель, попавший в Норвегию на грузовике, попадает в их базу, если его проверяют транспортники. И вот я лично видел на планшете у транспортника, что вот я такой-сякой, и с самого начала, с 2017 года, я у них там весь есть. Там зелененько, там где-то что-то желтенькое есть там, вот где мне там пальцем ругали, и все на этом. Ну и да, конечно же, я получил штраф за перегруз, который мне полностью оплачивала компания, но штраф это числится за мной. Вот, у меня там уже красненькое есть. Вот, видео на канале также есть про эту тему. Транспортный контроль, лучший контроль в Норвегии и в Скандинавии в целом. В Дании он, в принципе, отсутствует. Поэтому там говорить даже нечего. В Финляндии я тоже никогда никого не видел. Но вот только в Швеции и Норвегии. Отношение людей. Тоже нормальный такой пункт. Отношение людей, скажу проще. Я в разные периоды попадал в Европу. И на данный момент там все гораздо стало хуже, чем было. И здесь я безоговорочно отдаю этот тоже балл Скандинавии. Здесь очень лояльные, добрые, в принципе, люди. Как и в магазинах, так и на загрузках, на разгрузках. То есть и они общительные. Да, есть исключения, естественно, но это очень меньшее исключение. А в Европе, наоборот, есть исключение, что тоже добрые, хорошие загрузки, люди лояльные там и улыбаются, но это меньше. Вот так. Хотите спорьте, хотите нет, я говорю, как думаю. Языковой барьер. В Европе тоже все разделяется. Французы любят по-французски, немцы тем более по-немецки, испанцы по-испански, итальянцы по-итальянски. Я думаю, все это понятно, да? В Скандинавии английский язык очень ходовой. Практически каждый его знает. На каждой загрузке и выгрузке у вас не будет проблем общения на английском языке. Даже какой-то базовый, то есть ваши слова, чтобы вы что-то знали, вам этого будет предостаточно. Поэтому коммуникабельность здесь также лучше. То есть в целом, наверное, нужно было даже только ничего не сравнивать, да? Ну, назвать плюсы. Весь минус всегда, когда я слышу о Скандинавии, ну, вот что-то где-то какой-то бред, то есть все почему-то упираются в погоду. Какая здесь погода? Вот тут погода, зачем мне тут работать по льдам, по снегам? Ну хорошо, не работай. Ты не умеешь, значит, ездить по льдам, по снегам. Боишься ездить, окей. Никогда не ездил и так далее, да? Но комфорт остальной, который он, как видите, да, все перекрывает Европу. Это никто как бы не учитывает.
Ну, зарплата все равно на все века. Я не знаю, на канале я об этом говорил, но всех, кого я встречал, кто со мной общался, я всегда говорил. Когда в 2020 году начали задирать цены, в 21-м, точнее, или в 20-м, началось с 20-го, там, 21 год, 22-й, в Европе задирали эти цены в облака. Я всем говорил: ребята, стопе, подождите. Сейчас начнет откатываться обратно. Потому что это фейковое вот это вот завышение, чтобы нахапать людей. Они понимали, что перекрыта Беларусь, перекрыта Украина, Россия тем более. И водителей становится меньше. Нужно привлекать другие страны и так далее. И пытались все урвать водителей. Европа вот таким образом завышая расценки. В Скандинавии зарплата, она всегда была стабильная. Да, в коронавирус тоже некоторые фирмы там начали скидывать. Это как бы коронавирус отдельная история. Вот. А в целом зарплата всегда была стабильная, она никуда не откатывалась. Она так вот потихонечку чуть-чуть набирает обороты. Вот, то есть я когда пришел в Крейсе первый раз, было 70 минимальная зарплата. Ну, я говорю, опять-таки, в большинстве случаев компаний, а не в каком-то отдельном, где там 55 там, или бесплатно может кто-то ездить. Вот, было 70. Сейчас уже как бы вот 90-100 зарплаты, ну, пускай 85-100. 110 с рефом, если взять, 85-110. Вот. Больше уже это и там и индивидуальные также случаи. Но зато стабильно, так? Потому что в Европе, я говорю, они поднимают, потом понижают, и сейчас все компании как одна откатываются по зарплате. И эти все сказочники, там, которые там за 100 работают евро, там это, я в это не верю. Не надо мне даже это и рассказывать. Страшные норвежские тоннели. Если увидел, лучше пропусти. Что ж, продолжим. Тоже один из пунктов. Трафик, в целом движение. В Европе это плотные потоки, утром пробки, вечером пробки, всегда пробки и так далее. В Скандинавии же трафик у нас отсутствует. Иногда он совсем отсутствует. Да, в южной части там, соответственно, трафик будет побольше. По поводу, кстати, еще тоже про парковки говорили, но я забыл сказать по поводу заполняемости парковок. В Скандинавии проблема будет только в Швеции, в южной части, и в Норвегии на отрезке дороги от границы до Осло. Все. Во всей остальной и Швеции, и Норвегии проблем с паркингами нету вообще никогда. Финка вообще подавно. Там мест куча, где стоять. Вот. Плюсы. То есть это плюсы Скандинавии, никак не Европы. Значит, в Европа, вот плюс для начинающих, например, тем, что вы можете посмотреть огромное количество стран. Ну, так сказать, себе для галочки. Собственно, я почти это и сделал. Я не посмотрел только Португалию, Хорватию и вечно путаю их название Словакия, Словения. Кого-то из них. В какой-то из них я не был. Вот, в 3 странах я так и не побывал. Ну, как бы и особо я не горю желанием, если честно. Поэтому, да, для начинающих интересно объездить можно за первый год огромное количество стран. Вот. Ну, конечно же, итог такой, что будет, что Скандинавия в целом, ну, нет, наверное, еще вот моментик такой по Скандинавии, что здесь тоже огромное количество, на самом деле, направлений. И некоторые работают так в Скандинавии, что они снега зимой не видят. И так же самое на трехосниках. Вот с Дании на Швецию, на ближнюю Норвегию до Осло. Тут уже тоже можно выбирать направление, тем более, когда какой-то небольшой опыт получил. Надоел снег, ищи работу, кто работает там по низам, кто дальше Транхейма, например, не ездит. Туда на запад не ходит, на Берген, на Хаугесунд, на Алисунд. Поэтому тоже масса направлений. Мне же больше нравится вот работа, как сейчас, более северная, а тем более, когда возникает разнообразие, вообще шикарно. Поэтому дело каждого. Но если вы не любите зиму, то, конечно же, в Скандинавии делать вам нечего. И, собственно, в чем фишка вся? Вот я, например, могу четко сказать, да, что я кайфую от своей работы. Что я здесь постоянно в хорошем настроении. У меня здесь нет никаких проблем, будь это зима или не зима, неважно. Здесь я всегда найду чем заняться. А в Европе вы, ну,
кайфуете от работы, которую делаете по Европе или нет? Вот мне интересно, просто напишите в комментариях. Сомневаюсь я что-то. Так, я в это время поднимаю ленивца, чтобы у меня не возникло никаких проблем. Немножко оставлю я на ведущей оси. Тут так себе, конечно, посыпано. Ну, когда-то было посыпано, возможно, с утра. Ну и вот хочу проэкспериментировать. 17 тонн у меня на ведущую ось. Осталось 2,5 тонны на ленивце. И 4 тонны у меня рулевая ось. Вот такая работенка. Главное все вовремя делать. И тогда будет все хорошо. Поэтому давайте свои мнения в комментарии. Я свое мнение высказал по поводу Европы и Скандинавии. Ну да, я как бы про Англию ничего, собственно, не сказал. Могу все, что скажу про Англию, это огромная большая помойка. Все. Больше я добавлять даже про Англию ничего не буду. Кто работал там, кто работает, те знают, о чем я говорю. Ну, а заступники, то, ну, это ж всегда так, как бы, бывает, что кто ничего не видел, кроме Англии, те могут заступаться за Англию. И когда вы попадаете с Англии, как у меня было, прямым маршрутом в Скандинавию, притом в глубокую Скандинавию, то вы понимаете, что это абсолютно два разных мира. Вот, что ж, друзья, все. Спасибо за прослушивание. До новых встреч. Пока-пока. Как я не мог это не сказать, дописываю отдельно. Это про паркинги Европы, какие они вонючие, особенно в летний период. Каждый, кто там работает, прекрасно знает, чем там воняет. А те, кто не знает и думают, что Европа вся такая красивенькая, там воняет дико просто мочой. Потому что все ссут на асфальт, до туалета они не доносят. И поэтому вы летом открываете окно и просто теряете сознание в кабине. Вот, поэтому я вообще не понимаю, как это можно работать. Поэтому заступники тех, кто хочет заступиться за европейские паркинги, подумайте 1000 раз, чем написать мне сейчас что-то в комментариях.